When I was younger, I should have known better. Я думаю, ну кто ест цветы в горах просто так? А оказывается, вот это все ядовитые цветочки. Давал на стену. Не очень далеко. Пил. Вот, долго, он сам пил, видишь, пьет. На обувь. И пивом, потому что они все. Они же на обувь сначала цепляются. Да, ну верхний, честно, они Ну вот так да. сидят, вот так. 415 ответьте прием. Мы в засаде. Ophelia, heaven help a fool who falls in love. I got a little paycheck, you got big plans, and you gotta move, and I don't feel left in it all. And you can't feel nothing small. Honey, I love you. That's all she wrote. Oh, Ophelia, you've been on my mind. girl, Сходили. like a drug. Не, вон туда. Да там мы не разожгем костер. Вот же, вот. Собирать еще, блядь. Я тебе помогу. Я спец по сборке. Все, кальян. Они сами собираются. Наша палатка. О, дождь пошел. Реально? Да, дождь капает. Дождь начался. Прикинь, туда пошли. Ну да. Держи мой тунец. Бабочки. Все наши запасы. Уютненько. Палатка переставлена. Речку. Воды. Срочно. Сейчас вода будет. Не, нет. О, молния. Нет, тогда не будет. Прикинь, сейчас в камеру. Да, давайте Баба! Дури же не будет хватать. А нам много не надо? О, взял, все взял. Ой-ой-ой, она же мерзкая. Реально все прошло, бля. Да. Ну чуть дождик капает такой, моросит. Спустя 2 часа вышло солнце. Все тучи прошли, посмотрите, просто практически ясное небо. Какая красота, люди потихоньку спускаются домой. А мы вон там кушаем. Да, говорит. Нахуй на ветер. Ну, на утро будет. Вань, такое лицо. Опять начался дождь. Хорошо, что мы хотя бы покушали, попили чай. Кто-то даже успел поиграть. Blonde hair blowing in the summer wind, a blue-eyed girl playing in the sand. I'd been on a trail for a little while, but that was the night that she broke down and held my hand. A teenage rush
said, ain't we